Рокки-Айленд – место, где всегда с силой бьют волны, и холодный ветер пронизывает до костей. Желающих отдохнуть на каменистом берегу нет, поэтому здесь почти всегда безлюдно, если не считать рыбаков. Но однажды люди заметили собаку. Несмотря на бушующие волны и яростный ветер, рыжий пес не уходил ни на миг, терпеливо перенося капризы погоды. Кто-то догадался, что собаку здесь что-то держит, и это нужно было узнать ради спасения пса. Пес по имени Нурунг проводил здесь все время, несмотря на то, что холодная вода обливала его до самого кончика хвоста. В любую погоду его можно было встретить у воды, а если Рыжик совсем уж промерзал, то прятался за скалистой местностью в расщелинах. Неравнодушные люди пытались подкармливать его, но одичавший пес убегал ото всех и ел лишь тогда, когда рядом не оказывалось и души. А однажды с ним случилась беда. Кто-то выпустил белоснежного пса на прогулку, и он заметил одиноко стоящего Нурунга. По всей видимости, белая собака решила, что территория принадлежит ей, что дала понять своим поведением. Несчастный пес попытался было отстоять свои права, но откуда-то взялось еще несколько собак, которые бросились на Нурунга. Каким-то чудом он сумел оторваться от разъяренных псов и побежал к ледяной воде. Холодные волны немедленно облили его, но мокрый, затравленный, с кровоточащей лапой он решил, что лучше уж так, чем иметь дело с четвероногими агрессорами. А в это время в деревушке появилась команда спасателей, которые решили, что собаку просто необходимо увезти из этого неприветливого места. Был разработан план по спасению четвероногого бродяги. Когда Нурунг понял, что его хотят поймать, он бросился бежать, и заманить его не удавалось никакими силами. Устав от попыток догнать пса, люди были вынуждены сделать ему инъекцию со снотворным, после чего наконец-то смогли отвезти собаку в больницу. Но почему же пес терпел такие страдания вместо того, чтобы жить в тепле где-нибудь в доме? Как оказалось, у преданной собаки были хозяева, которые занимались рыболовством на том самом месте, где потом пес проводил свои дни в одиночестве. Пожилой владелец собаки тяжело заболел, и его пришлось срочно доставить в больницу, совершенно в другой местности. Несчастный пес сидел на берегу и ждал, что хозяин снова появится, и все будет как раньше. К огромному счастью, один из спасателей взял собаку к себе домой, пока та не окрепнет. Постепенно пес успокаивается и даже дает себя погладить. Но знаете, что самое главное? Мужчина, спасший Нурунга от жестокости окружающего мира, пообещал, что как только владелец выздоровеет, он отвезет ему пса. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.